Напередодні Дня Незалежності України, 22 серпня, районі урочисті заходи відбулися перед будівлею Первомайської рад держадміністрації. Площу Леніна прикрашала святкова державна символіка. Усюди майоріли українські прапори. Сьогодні суспільство об'єднало найголовніше прагнення до миру. За недовгу історію нашого независимого государства, наверное, не було... еще более сложного и тяжелого периода в развитии нашей страны, чем сегодня. И, наверное, не покривя душой, можно сказать смело, что все, что нужно сегодня нашему государству, можно объединить одним словом. Нам нужен мир. Без этого не будет ни социально-экономического развития, ни достойной старости, ни демократии, ни европейского выбора. И я хочу в эти праздничные дни призвать всех, каждого жителя города Первомайска, Первомайского района, что мы должны ценить то, что у нас есть сейчас. Мы должны чтить память тех людей, которые на протяжении веков отдавали свои жизни за Украину. Мы должны любить и оберегать нашу страну. Для воспитания патриотического духа, для привития национальных ценностей в любое время этому празднику будет место. Мира, добра, любви, нации, процветания. Розпочався урочистий захід з підняття державного прапору. А далі представники трьох поколінь запустили в небо голубів миру. Правомайці різних поколінь сьогодні об'єднані оптимізмом і вірою в світле майбутнє рідної країни. Народи всіх пленєйте в кожному государстві, а в Україні тим більше, такі праздники треба відмічати. Надо людей уважать, надо с людьми считаться, надо им говорить добрые слова и вселять надежду в то, что будущее было, есть и должно быть. Без этого немыслима жизнь. И то, что делается сейчас в Украине, конечно, прискорбно, что такое делается в Луганской Донецкой областях. Это горе, это беда для народа. Но я думаю, что настанет время, что будет мир, снова будет светить солнце, будет безоблачное небо, и у людей появится надежда на то и вера, и любовь, что будет жизнь лучше, зажиточнее, краше, и с людьми будет считаться так, как это должно быть, и так, как сказано в Библии, чтобы Каждый заботится о своем ближнем. И самое главное, любить свою родину, любить Украину, а тем более любить свой первомайский район и город Первомайский. Ну в первую очередь я как бы хотела пожелать мира, счастья, процветания, чтобы все могли жить спокойно, чтобы все жили в достатке и могли себе покупать э, все, что хотят, чтобы не было э, проблем с финансами, чтобы... Ми жили щасливо, щоб не було ніяких проблем, щоб все було добре. На святі були нагороджені кращі працівники районних підприємств та установ. За сумлінне ставлення до роботи високий професіоналізм керівники району вручили їм почесні грамоти та подяки. Запам'ятався цей день і юнакам та дівчатам сіл району. Вони отримали паспорти громадянина України, а також благословіння отця Йоанна. Кожен народ і свою історію, в тому числі і наш український народ. Это не зависит, кто на каком языке разговаривает, кто какую церковь молится. Мы все являемся, дети рано нашей страны, которая славна Украина, хочется сегодня день рождения пожелать каждому, прежде всего, мира, Божьего благословения И самое главное, как говорят, у нас на Украине толерантность, уважение друг к другу. А это все основное, как бы со временем, наше, как бы, нашим трудом, нашей верою, она не только расцветет, нас станет, как бы достойно, как бы Общо важення і довісі прежде всего од нашого вже, насколько мы любим друг друга, насколько мы относимся друг к другу и как мы ценим той мир, который сегодня дан кожна с Богом здесь на землі і Боже благословить всім нам. На площі в цей день перед присутніми виступали самодіяльні колективи та лунали українські пісні.